На одном из пляжей Челябинска вспыхнула машина, припаркованная на стоянке. Возгорание сняли очевидцы на мобильный телефон. ЧП произошло на пляже Шершневского водохранилища. Черный столб дыма был виден издалека. На место сразу выехали 2 бригады пожарных. Огнем был охвачен автомобиль Kia. Всего за несколько минут пламя полностью уничтожило иномарку. От пожара пострадала и припаркованная по соседству легковушка ВАЗ-2107. Сейчас выясняются причины возгорания. По предварительной информации, автомобили могли поджечь.